Если Иисус тебя очистил, из мира выхватил, омыл от грязи, ты должен быть святым в делах и мыслях, с греховным миром разорви все связи. Не прикасайся к мерзости, ты Божий, теперь ты носишь звание святое. Не осквернись и самой малой ложью, и Господа святого будь достоин. Клубится пыль столбами по дороге, а ты идешь в одежде белоснежной. И невозможно не запачкать ноги, но не смешаться с этой пылью грешной. Ты отделен, Господь провел границу, и за черту нельзя, запомни это. Не вправе ты к нечистому стремиться, ты свят, ты храм Господен, чадо света. Ты к Иисусу стал причастен, Бог для тебя в себе творит жилище. С чужих столов с грехом не причащайся, Иисус твоя изысканная пища. Ты должен на Иисуса быть похожим всегда во всем, поступком, словом, взглядом. За святость дьявол многое предложит, и нитки не возьми, скажи, не надо. Ты свят, и дорожи одеждой белой, ничто нечистое пусть не пристанет, у святости не может быть предела, ты должен освящаться постоянно. Ты освящен, чтоб свято жить для Бога, все больше отделяй себя от грязи. У святости не может быть порока, с греховным миром разорви все связи.